Продолжение ремонта в Хрущевке. Или, может, в Брежневке? Я уже сама запуталась. Заказали стяжку за 2 недели. Вроде все по-взрослому. Но нет, за пару дней до даты звонят. Ой, у нас там что-то сломалось, перенесем? Ну ладно, думаем, подождем. Ага, сейчас звонят еще через неделю и снова переносят. Ну вот почему-то мы не стали даже задумываться. А точно ли нам надо делать у них? Короче, ладно, настал день X. Мы, как ответственные люди, приехали к 9:00, ждем. 9:10, 9:20, 9:30. Ребята, ну вы где? Потом уже видим, идут. Мы уже устали их ждать на квартире, вышли к подъезду. Стоим, ждем, как будто навстречу с судьбой. Данил уже не выдержал и подошел сам. Пошлите, мол, я вам покажу и поеду, у меня вообще-то дела. Показал, рассказал, мы уехали. Через 4 часа, о чудо, стяжка готова. Что за компания? Даже не спрашивайте, говорить не хочу. Результат стяжки уже совсем скоро, не пропустите.